Артем Малюнов подхватил коронавирус на работе. Он врач-онколог и заразился от пациента, пришедшего на прием. Когда появились насморк, кашель и температура, сделали анализ. Диагноз COVID-19 подтвердился, и Артема положили в стационар в состоянии средней тяжести. В палате я провел 14 дней и выписан был только после двукратного отрицательного анализа на тест на коронавирус. Самочувствие у меня было неплохое. Главными симптомами являлись кашель и слабость. Артем стал одним из 30 приморцев, которые за последнее время успешно прошли курс лечения от коронавирусной инфекции и выписаны домой. Всего в Приморье выздоровело более 130 человек. Среди тех, кто справился с болезнью, 3 детей и ветеран Великой Отечественной войны, женщина 94 лет. Она поступила в конце апреля. Лечение проходило хорошо, с положительной динамикой, то есть ей были назначены противовирусные препараты, ей были назначены антибиотики согласно временным рекомендациям. Но темп прироста заболевших остается высоким. Только за последние сутки в Приморье лабораторно подтвержден COVID-19 еще у 36 человек. Причем стало больше пациентов в тяжелом состоянии. Приморские инфекционисты готовы к борьбе с коронавирусом. Медикаментов хватает, оборудования хватает, то есть средства индивидуальной защиты тоже в достатке. Самая эффективная мера профилактики воздушно-капельной инфекции – это карантин, мытье рук. По мнению медиков, пик заболеваемости еще впереди и плата пока не достигнута. Приморцев призывают соблюдать режим самоизоляции, минимизировать посещение общественных мест и не забывать пользоваться медицинскими масками. Олег Жунусов, Игорь Лещук, Александр Матвеев, Панорама.